Когда моя троюродная сестра решила выйти замуж, бабушку пригласили на свадьбу. Так мило, что и не вспомнили про бедную старушку. Умилилась бабушка, выбирая себе наряд на торжество. Посмотри, пожалуйста, эта шляпка подходит к этому платью? Или мне взять розовую? Бабуля, ты вообще знаешь невесту? Конечно. Много лет назад мне передали новость о том, что она родилась. И намекнули, что нужно это как-то отметить подарком. В ответ я послала очень красивую открыточку. После этого я ничего не слышала о младенце, вплоть до нынешнего приглашения. «Зачем же тебя тогда пригласили?» – недоумевала я. Невесту я знала немногим больше, чем бабушка. Столичная родня не отличалась чрезмерной общительностью с провинциальными родственницами. «Ты что, не знаешь, что на каждой порядочной свадьбе до полного антуража в уголке должна сидеть древняя старушка в платочке?» Тебе не хватает платочка на голове», — хмыкнула я, обозревая модную прическу моей древней старушки. «У каждой старушки к общему набору достоинств имеется склероз. Сошлем отсутствие платочка на него». «У тебя и склероз», — хмыкнула я. «Весьма удобная вещь», — воскликнула бабушка. «Очень рекомендую обзавестись к старости. Благодаря ему можно забыть много совершенно ненужных вещей. И что особенно важно, людей. Особенно тех, кого нужно отблагодарить за приглашение на свадьбу ответным приглашением погостить в маленьком домике у моря». Ну да, конечно, домик у моря стал объектом пристального внимания многих родственников, доселе упорно забывавших о бабушкином существовании. На свадьбу, впрочем, мы поехали. Бабушка поставила родственников в известность, что не может приехать без сопровождения в моем лице. Кто-то же должен периодически подносить старой женщине стакан вина. Я всячески отбрыкивалась от этого визита, но у бабушки всегда в рукаве было несколько козырей. В частности, она потрясла перед моим носом парочкой билетов на модный спектакль в одном из столичных театров. И я сдалась. Жить мы решили в гостинице, но не ехать же на постой к родственникам, которые заняты свадебными приготовлениями. Они, конечно, говорили, что соседская старушка с удовольствием пустит на денек переночевать бабушку. А что, старушкам всегда есть о чем весело поболтать за чашкой чая. «Передай, что я так сильно храплю, что не дам уснуть не только доброй соседке, но и молодым испорчу всю их брачную ночь. Да-да, через стену будет слышно. Я ведь потому и вынуждена была купить собственный дом, поскольку мои соседи всем подъездом на коленях умоляли меня съехать». Родственник, услышав о том, что бабушка собирается жить в гостинице, несколько напрягся, но сразу расслабился, узнав, что платить за гостиницу ему не придется. Лишь посоветовал чудный хостел недалеко от его дома в соседнем дворе. «В соседнем дворе? Он недооценивает силу моего храпа», — хмыкнула бабуленция. В гостинице, номера в которой мы забронировали загодя, нас тоже слегка недооценили. Барышня на ресепшене кинула недовольный взгляд на нашу непримечательную одежду, примятую в дороге, и мило улыбнулась подошедшему красавцу в модном пиджаке. «Девушка, у нас забронировано», — попыталась встрять я, но красавица лишь недовольно надула пухлые губки. «Имейте терпение», — и улыбнулась этими самыми губками красавцу. «Чем могу помочь?» Губы и впрямь были хороши, только после пластики, аппетитно выпирающие по всему увеличенному контуру и обильно накрашенные помадой. «О, Господи, девочка! Кто тебя так покусал?» Неожиданно раздался у меня из-за плеча бабулин голос. Я обернулась. Бабушка, слегка сгорбившаяся и растрепанная, доставала из сумочки очки. Вид у нее был такой, словно она уже нацепила себе на голову гипотетический платочек из всенародных представлений о бабушке. «Кто меня покусал?» Барышня на ресепшене не почувствовала опасности и беспечно подставилась под удар. «Ты видела свои губы, бедная девочка.
Это пчелы, да? Меня не кусали никакие пчелы. Барышня, почуяв подвох, кинула нервный взгляд на красавца, который оперся о стойку рецепции и с интересом наблюдал за происходящим. «Шершни! Это еще хуже! Это ж ты 3 месяца будешь ходить с раздутыми губищами! Как ты еще говорить можешь?» – запричитала бабушка. «Женщина, оставьте мои губы в покое!» Лицо барышни медленно, но уверенно заливалось румянцем. «Слушай, у нас на ферме сторожа точно так же осы покусали. Он месяц с перекошенной мордой ходил, говорить не мог. Помогли только примочки из коровьей мочи. Прекратите, пожалуйста». «Хотя где у вас тут в городе свежую коровью мочу найдешь? Ну, если хочешь, я могу тебе выслать». Не унималась сердобольная бабуля. «Только поставьте наш телефон на зарядку, а то мы пока сюда ехали, телефон разрядился». Включилась в игру я. «Ага», — поддакнула бабушка. «Кобыла у соседа старая, идет не быстро. Пока до станции добрались, вся зарядка закончилась. Вы только свой телефон нам дайте, мы сторожу позвоним. Он, если не пьяный, тотчас трубку возьмет и все для вас сделает. Вышлет ближайшей электричкой. Если кобыла нашего соседа не подохнет до утра от старости», — подвела итог я. Мы обе уставились на красную, как рак, барышню, которая не знала уже, куда свои губы девать. «Какой номер брони у вас?» — выдавила она. Оформлены мы были в течение минуты. Нам выдали ключи и указали дорогу к лифту. «Мне все-таки не нравится цвет твоего лица!» — крикнула бабушка уже от лифта. «Уж больно он красный. Как бы не было воспаления. Пчелы, они очень опасны». Кажется, барышня в этот же день отпросилась к доктору, потому что больше мы ее не видели. Вслед за нами в лифт вошел красавец в пиджаке. «Так чем лечился ваш знакомый сторож с фермы?» — с интересом спросил он. «Ой, да чем он только не лечился. Чаще всего самогоном», — отмахнулась бабушка. У нее уже пропал придурковатый вид, который она на себя напустила, и она вновь превратилась в ту, которой являлась. Красавицу в полном расцвете всех своих 70 лет. «Я так и думал», — улыбнулся мужчина. «Мне тоже всегда казалось, что эта мода на раздутые губы чрезмерно превышает любое понятие о красоте лица. Но девушкам же этого не объяснишь». «Увы», — вздохнула бабушка, — «мода на здравый смысл все еще не пришла, так что придется вам пока что потерпеть».